имеющее свои источники, нечто глубинное и чистое. На земле все освящено любовью. Любовь — это одна жизнь на войне. Это огромное, неизмеримое счастье взаимных чувств и полюбие. Наступает торжественный момент. Перед государственной регистрацией брака позвольте спросить, является ли ваше желание стать супругом за это? Прошу ответить вас, жена. Ваш ответ. Да. Ваше взаимное желание и согласие. Дарю вам право зарегистрироваться. Поцелуйтесь. Ну,
внимание, как брат с сестрой. Дальше. Моя сумка, Санька, я не беспокоюсь по поводу своей сумки. Пусть приходите, Саня, конечно, не видео, смотрите, они сейчас к вам присоединяются.